Я бы вот, просто вообще родителей разделил а, не по половому признаку, а по а, адекватности. То есть адекватные... Кто-то адекватный и Кто неадекватный? Нет. А бы... если оба адекватные, вот, любая неадекватная? Вот, правильно. Если оба адекватные, то тогда не будет у отца вот такого там, та да, это она должна, там, пусть делает. Возможно, я не прав. Вот, и вы меня исправите. Но я считаю, что залог хорошего... Там правильного, скажем так, долголетнего супружества, вот как родительство в партнерстве, вот в полноценном и порно и полноправном партнерстве. Даже спорить не буду. Это 50 на 50. Но, это должно быть тогда 50-50 во всех смыслах и во всех отношениях, а не тогда, когда кому-то выгодно здесь мы 50 на 50, а вот здесь вот, извините, как бы, ведь я мальчик, вот или там, а я девочка, вот поэтому мы здесь там 50 на 50 не можем, то есть, если это действительно полноправное партнерство без юлений, вот, то тогда все будет хорошо. То есть тогда и ответственность делится 50 на 50, тогда и время, которое вы тратите, допустим, на собственную карьеру, оно делится как-то 50 на 50, и время с детьми. То есть я не беру какие-то там отступления, там, кратковременные, фрагментарные, когда, допустим, там вот две недели Ваша прошло. Ваша супруга работает? Да. Это отлично. То есть вы разрешаете, или как, вы как это позиционируете, что это вы ей разрешили, или это ее Нет, выбор? конечно, это ее выбор. А это чудес? Потому что Нет. многие считают, что это вот я с ней зашел мужчина, и дал ей ну, право а... работать. Нет, слушайте, это рабство. Угу. Это, это какое-то рабство в 2018 году, если такое происходит. Увы, мир такой. Но, опять-таки, если такое происходит, знаете, кто это виноват? Кто? Конечно, женщина. Как же? Потому что она позволила. Потому ага. что она позволила с собой так поступить. А как она должна поступить, не позволив? Вот он говорит нет, ты будешь дома сидеть борщи а, варить. Ну, она должна сказать Я не хочу сидеть дома и варить борщи. Мне это неинтересно, у меня есть свои интересы. Пошла вон. Хорошо. То есть нормально? Да, да, естественно. Нет, она может остаться с ним и быть несчастной до конца жизни. Но давайте выбираем, как бы если не хватит смелости и не хватит храбрости. И она с двумя детьми идет куда? А уже с двумя? Допустим. То есть, как бы до двух детей она не смогла понять, что ему надо от нее только большие. бывает и так. Я сталкиваюсь в своей жизни с большим количеством женщин, которым приходится очень долго разбираться в этом. Да, они могут... Опять-таки, право на ошибку мы оставляем за человека? Нет, нет, естественно, оставляем. Естественно, вот вот оставляем. она ошиблась, у нее уже двое детей, они а, ну, а маленькие. Тогда смотрите... Ну, Или он мне кажется, мимикрировал, надо... он был нет, таким правильно. хорошим, понимающим. Что, такие а потом раз и изменился, говорит, нет, я вообще планировал, что ты будешь сидеть дома, не работать и что дальше. Красавчик, а ему какой смысл жить с несчастливой женщиной? Мне просто интересно. Это очень часто бывает не, как патологическая такая. Вот. А, ну, то есть он да, просто болен такой. Есть такая фраза, которую Дарвин сказал, ну, вроде как ее Дарвину приписывают, да, о том, что труд превратил обезьяну в человека. Вот так вот, а вот отсутствие труда, отсутствие там, социализации, да, общения с людьми, какого-то наличия какого-то дела да, в твоей жизни. Если то дело, которым ты занимаешься сейчас, а именно варить борщи и заниматься детьми, не приносит тебе удовольствия, вот это очень важно подчеркнуть, потому что если тебе это приносит удовольствие, ну так что ж тогда там, класс, ты нашла свое призвание. Но если ты это делаешь через не хочу и через не могу, вот, то в конце концов твой муж придет к тебе спустя какое-то время и скажет слушай ты такая тупая стала вот ты вообще превратилась в обезьяну мне и, кажется и такие... а у меня вот как раз на работе на работе Зиночка Зиночка ну это, ну да пусть будет Зиночка но вот не очень распространенное имя а она такая понимаешь вот прям вообще она одна да как бы ты-то что, на мои деньги живешь. Вот, она одна. Она такая прямо она такая целеустремленная. Она умная. С ней есть о чем поговорить, понимаешь? Она понимает меня про обычные вопросы. Что делать мне, женщине в этой ситуации? Нет, этой женщине в этой ситуации уже ничего не делать. Как? Все, умирать, ложиться. Нет, человек. ну не умирать, конечно. Что? Вот, ну, во-первых, прийти к вам. Потому что она сама. Приходит. Смотрите, сама она не выгребет. Согласна. Вот, не вынесет нас, вообще никак. Что очень важно, не бояться просить о помощи. У, да. у любого человека есть кто-то, друзья, товарищи, там какие-то, ну, родители все-таки есть. То есть важно пройти через осознание, что мне плохо. И в этом может кстати помочь именно психолог, потому что реально человек очень иногда, он бывает, зависимым сложно понять, что ему ну, некомфортно, то есть это нужно проявить, ну, как пленку проявить. Угу. И в этой ситуации надо не бояться просить о помощи, потому что одному человеку очень сложно справиться. Действительно, вот я всегда говорю, вы можете посоветовать ей уйти и, и от э, мужа, да, но вы лично примете к себе пожить на месяц с женщиной с двумя детьми? Если, если э, подруга жалуется на мужа, там какой он такой секой. Мы как бы не знаем, какая у нее задача, да? Мы не знаем, какие цели она преследует. Может, она пришла к подруге как к психологу просто выговориться. Вот поэтому подруга, конечно, должна ее выслушать и сказать, да, ты права, да, ты права. Вот он такой секой и всякое такое. Вот если подруга ее спрашивает, так что мне делать? Слушай, ну вот я там хочу уходить. Мне уходить? Вот умная подруга, и я очень хочу, чтобы нас услышали зрители, никогда не даст такой совет. Она должна сказать, слушай, я не знаю, ты должна решить сама. И э, я не думаю, что дружба у них закончится.